На засіданні 33-ї чергової сесії Жовтоводської міської ради, що відбулося в середу, 21 березня, перший заступник міського голови Олег Кудрявцев доповів про причини припинення діяльності комунального підприємства управління капітального будівництва Жовтоводської міської ради. Ну, скажімо так, несмотря на великі фінансові виділення прошлого року, управління капітального будівництва весь год працювало на трьох днівках. В данном году финансовые потоки будут меньше несколько, чем в прошлом году. Я еще раз повторяю, я уже это докладывал вам. Я был лично на собрании трудового коллектива, выслушал каждого работника. В принципе, единодушное и было мнение прекратить деятельность данного предприятия. В связи с тем, что ну, над людьми тоже издеваться нельзя, на тренинги идет так тоже нельзя. Значит, этот вопрос он э, назрел. Ну, наверное, уже года три назад в связи с тем, что предприятие управления капитального строительства создавалось в 2004 году путем реорганизации с ОКСа управления капитального строительства под программу реализации радиационной и социальной защиты и плюс программы капитального строительства, которые выполняются за бюджетные средства местного, это самое и областного. То есть на управление возлагались функции за Проказчика. Управление работало на хозрасчете, то есть э, все средства, которые мы осуществляли за счет технического надзора, мы могли, э, как говорят, ну, на содержание, на развитие, на заработную плату. В связи с тем, что после 2008 года, 2008 года, э, Начались все-таки довольно-таки большие перебои с снабжением, то есть с финансированием, увеличением заработной, минимальной заработной платы, удорожанием коммунальных услуг. Для того, чтобы не создавать задолженности по зарплате, по коммунальным услугам, предприятие практически работало на, на трехдневке люди это с пониманием относились видели, эту, что какая ситуация везде, и мы работали но, как говорят все мы люди все мы у каждого есть свои проблемы и вот в конце года уже возник вопрос и люди подошли ко мне и говорят, Николай мы, каждый из нас будет искать работу потому что те заработная плата, те условия работы они нас просто не устраивают вот. в связи с этим и было проведено рабочее собрание, куда был приглашен первый заместитель городского головы Олег Федорович. Он выслушал все эти пожелания и было обращение к городскому голове, мы написали, направили копию протокола о принятии решений о дальнейшей судьбе данного предприятия, которое я возглавлял. Значит, на сегодняшний момент оно выносится это решение и я думаю... Ну, мое мнение, как бы оно ни было, значит, новая программа, новое управление, и действительно его могут быть без бюджетники, они не так будут зависимы от того хозрасчета, вот, что есть деньги и нету, они будут получать, и это позволит, по крайней мере, больше уделять внимание тем текущим вопросам по реализации тех программ и тех задач, которые будут возлагаться на это управление. Поэтому как бы ну, может быть, и не банально, но тем не менее, управление, я бы хотел бы, если, Анатолий Владимирович, разрешите, вы депутаты, я бы хотел бы украсться вас проинформировать, что за пять лет нашим уже коллегам на трибуне, за пять лет управления было сделано, чего мы достигли, и... Ну, а... Разрешите, это да я это самое. Нет, нет, буквально это самое. Я... Значит, как я уже отмечал, управление было создано с целью реализации программ Желтоводского городского совета в разрезе программ капитального строительства. За эти, за эти с 2005 по 1 января 2013 года управлением было осуществлено следующее, что в разделе газоснабжения значит, были построены и сданы в эксплуатацию газопроводы низкого давления за средства населения 14,5 км на сумму 841,4 тысячи гривен. Подводящие газопроводы среднее давление, это бюджетные средства 14,8 километра, это сумма 3 миллиона 315,8 тысяч гривен. Был переведен жилой дом по Казакова 5, выполненный проектной группой управления капитального строительства и переведен жилой дом по Казакова 5, где были проблемы с отоплением, выполнен проекты и переведен дом на автономное отопление. Выполнены, выполнены рабочие проекты. На сегодняшний, на сегодняшний момент выполнены проекты и проведены экспертизы, готовые к Три рабочих проекта по, по, среднему давлению. Это газофикация улицы Донбассовская, Потапова мостовая, почтовая Потапова и улица Почтовая, э, это самое совхоз Савро. Это там, эта ветка позволит городу иметь вторую резервную линию газопровода среднего давления. То есть в случае каких-то непредвиденных обстоятельств город будет, не будет, как говорят, не останется без газа. По освещению, уважаемые коллеги, были выполнены работы, введены в эксплуатацию э, ТП это была освещена практически на 80% веселая Ивановка, совхоз номер один были произведены освещения. Всего 14, 14 проектов было реализовано, и то есть улицы получили освещение наших отдаленных районов. На сегодняшний момент тоже еще есть выполненные проекты, которые в этом году можно будет реализовать, они получили экспертизу, и также можно по программе освещение реализовывать э, осуществлять, освещать осуществлять эту работу по освещению наших улиц. Как вы знаете, был долгострой, у нас тоже выполнен работы введен в эксплуатацию полигон твердых бытовых отходов, который строился с 2003 года, вернее, проект 2004 года, и в 2011 году мы его сдали и он на сегодняшний момент эксплуатируется. По программе радиационной программе, были выполнены. Также роботи по реабілітації загрязненної території міста були виконані роботи на сейчас я вам скажу, на 6, на 6 гектарах это выведено, заградено, сделано, то есть реабилитация за территории. Это тут же в районе 5 школы, по улице Бауна и так далее. Ну, то есть в местах места, где были массовое скопления народа, эта загрязненная территория была приведена в соответствии требованиям норм были, на сегодняшний момент есть проект по, по мониторингу, который готов к реализации. Проведены за эти годы противородоновые мероприятия в детских садах и школах. Выполнена на сумму 813 тысяч в дошкольных учреждениях и на 1 миллион 510 тысяч в школах. Вот эти, ну тут можно говорят и дальше, говорить, то есть те работы, которые ставились городским руководством города, городским советом управление капитального строительство выполняло. За эти годы, я могу сказать, что за 7 лет были сэкономлены где-то в пределах 700 тысяч бюджетных средств, которые остались, то есть не потому что не разумно, а просто действительно были сэкономлены, потому что осуществлялся правильный технический надзор. Мы ему оказываем финансовую сейчас поддержку. Они уже не могут выплачивать зарплату. У них появилась задолженность по зарплате и задолженность в пенсионный фонд. Что будем это дальше продолжать? Теперь дальше скажу. На одном э, технадзоре или как оно там правильно называется, прожить нельзя. Это совершенно. Они жили э, в основном э, на э, проектах. У них была проектная группа лицензированная там где это. Да. Сейчас ее просто нет. Ну люди состарились, ушли. В общем не сохранили они эту группу. А на, вот на технадзоре это это копейки. Они не на нем просто. Посчитаем. Ну, не считали. У нас объем в этом году строительно-монтажных работ меньше, чем в прошлом. Меньше в прошлом, так а он в этом в прошлом году не смог выжить, ну, чем тут говорить. Посчитаем, давайте. Ну, то есть я не считаю это принципиальным. Этих денег совершенно недостаточно, чтобы существовало коммунальное предприятие. По закінченню розгляду питань, винесених для обговорення, депутати звернулися із запитаннями, що надійшли від виборців, розпочали з відповіді на запитання, що були поставлені на минулій сесії. Провести ревізію приладів зовнішнього освітлення по вулиці 50 років комсомолу від вулиці Гагаріна до вулиці Багуна та забезпечити їх відновлення. Олег від п'ятжева на запит інформуємо на диницю від вулиці Гагаріна до вулиці Багуна. У 2010 році встановлено лише 15 світильників. На даний час 10 з них вийшла з ладу, ладу пусково-регулююча апаратура. Для відновлення роботи мережі освітлення по вулиці 50 років комсомолу та ділянці від вулиці Гагарина до вулиці Богуна необхідно Комплект пусковорегучої апаратури для ламп над 100 кількості 10 штук. Від перехрестя вулиці Гагарина до вулиці 50 років комсомолу замінили 4 лампи. Так вот, я получил. Ну, кроме того, я хочу сказать, что у нас по программе предусмотрены э, не лампы дна. Мы хотим, э, и уже нам дали на пробу производители, Светодиод. светодиодные лампы. У них гарантия минимум три года. речь идет о светильниках. Если там вышли со строя э, пускатели там, или что, значит, подрядчик... Уважаемый Василий Неминович, у меня к нему очень большое уважение, как к специалисту. Я не думаю, что он подыскал такие светильники, которые просто вышли со строя, 60% из действующих. Я бы просил перепроверить, просил бы Анатолия Ивановича, уважаемого Шевякова. Просто мои окна смотрят во двор клуба Диска. Ровно год назад такие же светильники были поставлены там. Я не хочу сказать, что это эти же светильники, мало ли в Бразилии до Новопетров да, светильников. Но я прошу прощения. Почему должна страдать центральная улица? Я не верю, что из 15 штук, поставленных на этом участке, 8 вышли со строя в связи с пускателями. Поэтому давайте или другую причину, или восстановите светильники, которые были сделаны в 2010 году. Ну, Олег Федорович, давай, надо это действительно посмотреть. Давай это надо организовать. Анатолий Иванович, это ваше хозяйство? Я вас прошу, значит, организуйте этот вопрос и на следующую сессию. Но ну, если не ответ, то чтобы там горело все. Хорошо? Пожалуйста. Проживающий по улице Буденова, 18, обратился от имени жителей этого дома. И э, они попросили зачитать их заявление на сессии. Значит, хочу обратить ваше внимание на факт безответственного отношения руководства желтоводская теплосети в лице его директора на выполнение своих обязанностей. Речь идет о том, что на дворовой территории жилых домов 18 18.20 по улице Будюнова для ремонта, после ремонта вскрытия теплотрасса оставлена после замены трубы в открытом состоянии. Значит, подробнее он, значит, писал он заявление на имя Александра Леонидовича спрашивается, первое, кто несет ответственность за неоконченные работы и обогрев атмосферного воздуха, второе, почему не выполняются работы по антикоррозийной и тепловой защите трубопроводов, как предусмотрено в ДБН, и тут перечисляются пункты, Третье. Кто дал право так безответственно распоряжаться денежными средствами, которые получают это предприятие от населения? Четвертое. На каком основании я должен оплачивать Немало денег за безответственность работников теплосети. Ответов на все поставленные вопросы, к сожалению, нет. Посему прошу вас, как депутата городского совета, за которого я голосовал. Первое. Обратиться к руководству КП «Желтоводские теплосети» с требованием по немедленному окончанию работ в начале марта обещают похолодание. Второе. Зачитать на ближайшей сессии городского совета заявление и поставить вопрос о принятии решения. Дать письменный ответ по принятию принятым мерам и решениям, оставляю за собой право в случае необходимости обратиться за помощью в другие инстанции. Значит, я э, письменно обращалась в Теплосети, мое письмо от 1 марта, 7 марта я получила ответ, что с 11 числа начнутся восстановительные работы, на 20 марта сегодня э, работы так и не начались. Анатолий Владимирович, я прошу содействия у вас в этом вопросе. Вот, значит, э, Олег Федорович, значит, э, потребуйте э, с теплосети полный перечень мест, где раскопано и брошено. Ну что тут много говорить? Вот узел связи рядом. Холм сделали и так ничего даже не разровняли. Ну не годится это. Вот я знаю все проблемы, я знаю про финансирование все, но так оставлять нельзя. Значит, я прошу дать полностью по городу то, что разрыто теплосетью и до конца не доделано. Я уже не говорю, там заасфальтировано. Я говорю о том, что там просто, э, извините меня, горы, ямы, и не пройти, не проехать. Есть такая, э, проблема есть такая в городе. И чтобы оно у меня было на столе, я конкретно... Вот Адам, будете выступать. Владимирович, ко мне обратились жители домов Ахменицкого 22, 24, 26, 28 с такими вопросами. Подписало это обращение 150 человек. Вопросы следующего характера. Там живут люди в основном пожилого возраста. Но это не секрет и всем понятно. Вот идет лето, когда люди отдыхают на вот этой аллейке, от памятника Ленина до дворца. Там стоят скамейки у нас. Но говорят в зимний период там темень вообще невозможно. Ну, я провожу прием до колени, но я это тоже вижу. Значит, первый вопрос освещения этой аллеи. Второй вопрос: на этой аллее катаются дети на скейтах, на скейтах и прыгают на скамейки, то есть людям мешают отдыхать. Летом они мало того, что занимают эти скамейки, мусорят, там мусор постоянно убирают наши дворники. Днем, утром приходишь, там вообще невозможно зайти на эту аллею. Но это вопрос не к тому. Я обратилась в милицию, но реакции участкового вот на это поведение. Он сказал, что я буду вылавливать тех, которые катаются на скейтах. Мало того, что они портят скамейки, разрушают бордюры. Перед дворцом Ленина, они прыгают по этим сходам, то же самое разрушает. Ну, допустим, наверное, дворцу по барабану это раз они молчат. Но все это комплексный вопрос. Я вас прошу помочь в данном вопросе как-то воздействовать на милицию. Я... Не могу. А Фильм, тут нет, не на милицию нет. надо воздействовать, тут на добрых желтоводцев надо воздействовать. Ну, что милиция там катается, 150 что... Ли? Хорошо, они да ну 150 человек обратилось, они бы могли вопрос этот там сами решить, у нас обращаться освящение это. Я сказала, Анатолий Владимирович, освещение на этой аллее. Хорошо, Анатолий Иванович. Освещение на э, аллейке от дворца до площади. По аптечным э, пунктам, по аптекам. Лики Украины пошли слухи о закрытии ряда аптек. Почему? Начинаем вопросы задавать. Почему закрытие? Люди идут как депутату, как врачу, и очень многие просят разобраться, спросить и так далее. Спрашиваю у заведующей, она говорит, что так и так стоит вопрос о передаче бесплатных рецептов другим аптекам. И данный вопрос приводит к тому, что уже более 10 человек в списке поданы на биржу. Да, хорошо, понимаете? понимаете? Вот этот вопрос. Я прошу, данный вопрос, можно я два слова. Я прошу, данный вопрос, депутатский корпус, взять под контроль, разобрать на комиссии по здравоохранению и не допустить данного ситуации закрытия аптеки. Значит, никто аптеку не закрывает. Значит, был проведен мониторинг. Самая дорогая аптека в городе это Лики Украины. А это наши деньги. Мы выписываем вот эти вот бесплатные и льготные рецепты, ну, врачи выписывают. Вот, и они идут с ними в Лики Украины. А когда мы сделали мониторинг цен, то Лики Украины самая дорогая аптека. Когда есть там другие аптеки, ну, есть мониторинг, можете подойти к, к Труш, ну мы приняли решение, мы предупредили. Вы снижаете цены или мы эти деньги заберем? Потому что. У вас можно 100 отоварить э, рецептов, а тут 200. Мы же должны заботиться о, о людях. Так вот, самая дорогая аптека.